что я часто думаю о том, что это слово такое удивительное, глубокое, что кроме Бога не может другой так сказать. Особенно мы говорим о восьми благословениях, которые написаны в Евангелии Матфея 5 главе. Сегодня мы хотим поговорить о тех о чистых сердцах. 청결하, да, чистое сердце. Что это значит? 깨끗하다, чистые. 순수하다 и простые. 그, 때, знаете, 아, когда я впервые посетил Африку, а после лагеря я общался со студентами. 학생, я рассказал им немного о Южной Корее. Я рассказал о четырех парах года. Я сказал, вы, наверное, не знаете. Африканцы одевают одну футболку, и они четыре сезона проживают в этой футболке. А корейцы должны переодеваться каждый сезон. 사람들, Знаете, люди удивляются. 다르고, одежда, которую носит зимой, отличается. 다르고, и которую одевает весной, другая. Летняя одежда тоже другая. И осенняя одежда тоже отличается. 그럼 한 그럼 한국 사람 옷을 몇 번이나 가지고 있어요? 대다 스페셜이 스코가 안이 수도 옷가 있어. 모르긴 하지만 뭐 많이 가는 백벌, 0백벌 그래. Ну я точно не знаю, но где-то наверно. 아 그렇게 많은 옷다 어디 에둬요 много о д е ж д а где вы х р а н и т е 한국 사람 대부분의 방에는 옷을 넣어 두는. 있어, я сказал, у корейцев дома есть в комнатах такие шкафы, где хранят 뭐, одежду. И если открыть шкаф, там очень много одежды. Что, правда, 100 одежды? 뭐, 100 ну, наверное, есть люди, у которых нет 100 одежды. 100 Но я думаю, если учитывать нижний билет, тогда точно будет у каждого 100. Поскольку там летом пару одежд, зимой, весной, осенью пару одежд нужны. И дальше я говорю. 사람도, а, знаешь, не только люди так поступают, но и деревья. 가면, Они каждый год меняют свою одежду. Что дерев... деревья переодеваются? О, О да. 되면, знаешь, когда приходит э, осень.

Тогда одна -то маленькая девушка, <соединяющие> она начала плакать. <соединяющие> Я спросил, почему ты плачешь? О, корицев так жалко. <соединяющие> почему корицев жалко? 나무잎다 뭐 떨어지고 풀다 마르고 열매 없어 뭐 먹고 살아요. е с л л и т п а л и е с нет, я чем п и т а т с я зимой корейцы? 야 한국 사람 겨울에 먹을 거 많아. т ы знаешь, к р и очень много еды зимой. 뭐가 많은데요? что там о с т а т с я 야 겨울에 가면 한국 사람들 쌀도 있고 뭐, 바, 땅콩도 있고 그뿐인 줄 알아. 배추도 있고 그 채소도 있어. 네, знаешь? а в Корее есть и рис, и горох, кроме этого есть еще как и другие овощи. 아니, 그, ну как если зима была, тогда как могут расти а, а, овощи? А знаешь, корейцы делают теплицы, чтобы и зимой было лето там. И когда, например, начинают там топить, тогда там так тепло, что растение хорошо растет. Что используют, не, чтобы для растения... Вы не верите, но это правда. Знаете, когда я встречаю африканских студентов, я вижу, что они очень чистые. 느끼냐면, И порой, когда я езжу в Африку, что я чувствую? Да, я боюсь что эти простые души будут испорчены нашими людьми нашими душами которые приезжают туда 마르고, 죽었다고, да те студенты которые плачут за то что зимой ничего нету поэтому корейцы могут умереть от голода но uh, no, действительно ли его, его душа чистая? Действительно ли у этой студентки нет греха? Действительно ли у ее души нет ненависти? Да, в каком-то плане то, что их души намного чище и прости, чем корицы, это правда. 거고, Но то что, то, что в ее душе также есть ненависть, есть то, что ей не нравится, есть злоба, есть плохая душа. 물론, да, конечно, они не сравнительно чистые относительно корейцев. Но у потомков Адама от дьявола получают характер греха. 원치 않아도 있고, поэтому даже если они хотят, лукавство остается в душе. Есть ненависть, высокомерие и зло в душе. Именно поэтому кого называют «чистое сердце»? Что нужно сделать, чтобы стать чистым сердцем? Что нам нужно сделать, чтобы нашей душе не было тьмы, чтобы была чистое сердце? Какие люди будут иметь чистое сердце? 제, 율디아가 거터 г о в 마음이 정결한 자는 복이 있나니. Да, написано, 그렇게 말하죠. Написано, да? 저희가 하나님을 볼 것입니다. 예, 마음이 정결하면 하나님을 볼 수가 있어요. 또 да, 마음이 정결하면 하나님과 대화할 나눌 수가 있고. Сердцем, 왜냐하면 마음이 정결한 사람은 하나님의 마음을 받았기 때문에 정결한 거. Почему? Потому что чистым сердцем они стали чистыми, потому что приняли Бога в душу. 받아들이면, Если мы примем Бога в нашу душу, 추하고, 더럽고, 떠나가고, то наши все скверные, злые, греховные вещи покинут нашу душу. А знаете, когда я смотрел фильм по названию «Вознесение», Одного врача ужалил скорпион, и он Умирать. 이제, 막, 병원에, и э, его члены семьи пришли в больницу посмотреть его. 그, 그냥 그냥 가만히... Да, э, и в, в больнице ничего над ним не делали, просто оставили его. 그, а, и у него спросили, почему вы не лечите? 나, 나 почему вы оставили нашего 야, пациента? 어떡하지요? Если он умрет, что вы будете делать? Но больницы больнице говорят... 독사에게 코브라에게 물린 사람은 방법이 하나밖에 없습니다. 그아이스포아에게 물린 사람의 혈청을 바란다. 에다 от человека которого раньше тоже у ж а л и л 이런 사람의 몸 안에 면역 체가 Знаете, у человека иммунитет так удивительно устроен, что если, например, болел какой-то болезнью, один раз выздоровел, то образуется такой иммунитет, который может перебороть эту болезнь снова. Да, в крови человека, которого ужалил э, кобра и потом остался в живых, он приобретает иммунитет от яда кобры. 들어왔는데, да, теперь этот яд, кобра попал в организм этого человека. Да, и у него нет иммунитета того, что может перебороть этот яд. 싸움을, 싸움을, 다, 다 싸서, да, хотя весь организм, все энергия тратится на борьбу с ядом, но не может победить. Кто может э, победить тот, который имеет иммунитет против яда кобры? Это как образуется этот иммунитет? 사람은, тот, которого ужалила кобра, но я остался жив, в него появляется 조회해서... И по базе данных в больнице посмотрели. 있고, да, есть э, данные, где живет человек и телефонный номер, который ужалил кобра и остался в живых. И этому человеку из больницы позвонили. Извините, здесь человек один умирает, вы должны прийти и помочь ему. Спасибо. Пожалуйста, как вы можете скорее приезжать в эту больницу? И в фильме показывается, что этого человека посадили на вертолет и привезли его. 그 안에 들어가 사람을 이렇다. Правили переливание крови, тогда этот человек смог преодолеть э, иммунитетом, который была передано ему. 어떤 사람은 코브라에 대한 항체를 가진 사람이 있고요. Есть л которые имеют иммунитет против яда кобры. 항체가 없는 사람이 있습니다. 이스튜디오는 к 를 아무리 받아봐요 의미가 없는 것입니다. 이러면 있지, 이시이 받을 의 피를 받으면 나도 그 피를 받고 코브라의 독을 이길 수가 있다. 너희스 э, 이 세상에 가장 청결한 마음을 가진 사람 Люди, которые имеют самое чистое сердце. Да, тот, у которого нет совсем греха, зла, это только Бог. Тогда как мы можем приобрести чистое сердце? Верую в Иисуса Христа, кровь Иисуса Христа, которая была пролита на кресте, мы прощаем прещение грехов. И мы принимаем Слово Иисуса Христа в душу. 받아들이면, когда мы принимаем Слово Евангелия Иисуса в душу. То слово Евангелие это есть душа Иисуса, душа Бога. И когда мы принимаем эту душу в нашу душу, что происходит? Душа Бога попадает в мою душу. Душа Бога преодолевает грех. Побеждает ненависть. Побеждает печаль. Побеждает зло. В моей душе есть грех. Моя душа наполнена грехом. И у меня нет силы, чтобы преодолеть этот грех. Поэтому грех ведет себя как царь моей душе. 항체가 있기 때문에. 너도 쇠보가 있어. 그래서 여러분들들이 우리 하나님의 마음에는 거룩한 마음이 내 마음 안에 들어왔을 때. 하나님의 마음에는 거룩하면 내 마음의 죄를 이겨주는 것입니다. 하나님의 마음에는 거룩하면 내 마음의 죄를 이겨주는 것입니다. 그런 내 마음의 모든 죄를 힘으로 더 이겨. Тогда наши грехи могут быть прощены белее снега, чище всего. Поэтому кто является чистым сердцем? Те люди, которые старались не грешить? Те люди, которые старались, которые старались делать доброе? Или те люди, которые старались быть честными? 않으려고, чтобы не обманывать? 지키려고, чтобы исполнить заповеди? 자손, те, которые славили Господа Бога?

그래서 여러 마음의 정결함을 얻으려고 하면, 이스브리아리스스 하나님 마음에 있는 정결한 그 마음을 우리 마음에 받아들이는데. 또는, 바로 하나님의 말씀을 받아들이는 걸말니다 другими словами это принять слово Бога 많은 사람들이 성경을 읽습니다. <laughs> 성경을 읽고 난 뒤에 성경다 자기 마음에 많은 생각들하고 성경하고 싸 아, 많은 사람들이 성경 말씀 듣지만, И многие люди хотят слушать слово Библии. Но они предпочитают верить своим мыслям, а не Слову Бога. Во время Нового потопа Бог сказал, что будет, Бог будет судить землю водой. И Божий слуга Ной всем людям об этом рассказал. И все люди слышали, что Бог будет судить этот мир потопа. Но как люди поступили, когда это услышали? О, давайте будем строить ковчег, поскольку будет потоп. Не так они поступили. Почему они не так поступили? Поскольку есть душа, которая приходит от Бога. И есть мысли, которые у них возникают. Что говорится в Исаии 55 главе. Так говорит Господь. Мои мысли не ваши мысли. Мои пути. Не ваши пути. 그렇습니다. Действительно так. Знаете, наша душа так удивительно построена. Знаете, мысли могут принимать очень разные варианты, но душа не так. 하나님이 아담에게 선악을 하게 나무 열매를 먹으면 즉명 죽으려고. 뭐가 아담은 또이 받아들여 습니다 아담이 그 이야기를 받아들였습니다. 그런데 베몬 뭐라고 말했습니까? 너 о что сказал змей? Да я келькот щупчани, а р и р День, вкусите, 내가 하나님처럼 내 선악을 알줄로 하나님 말씀니다와가게 이제 아담의 마음 안에 나 아담아? 선악과 열매를 먹으면 죽는다는 하나님의 말씀과 죽지 않는다는 사단의 음성 두 개가 이제 찾아오려고 아, было голос Бога, говорит, голос, говорит, 자, 아담의 마음에 -ад Адам не может принять эти, оба этих голосов. 선악을 라 나무 열매면 죽는다는 하늘의 말씀하고 슬로보가 지못고는아 하는 치처럼될 다른 두 가지 논리를 마음은 받아들일 수가 없습니다. 우리 머리는 안 그렇습니다. 노나샤 고이렇게 말했고. 아직 에오이렇게 말해. 우촌은 베스가서 가 이렇게 말했다

안 죽는다는 이야기를 절대로 받아들일 수 없습니다. что говорит Бог, что у м р т е Он бы не мог бы принять голос Сатаны, который говорит, что не у м р т е 반대로 이 선악을 나는 열매를 먹으면 안 죽는다는 논리 그사탄음 받아들이면. И если он принимает то, что говорит не, «нет, не умрете», тогда он не может принять голос, что говорит «вы умрете». То же самое было во время Ноева потопа. Бог сказал, что «я буду судить водой этот мир». Бог так сказал. 분명히, Бог точно так сказал. Но Сатана мне дает совсем другие мысли в моей душе. 거야. 오이, 비가 오는 일은 없을 거야. 니보고 да, душу... 비가 온다고 해도 조금 다 말고 그칠 거야. 이이시 ч 이이 потом, закончится. 예, 그들은 하나님의 마음하고 다른 마음을 받아들였습니다. 니 е л 그렇기 비가 온다고 하는 하나님 의씀을을부했했어0 0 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 대합니다 그런데 <듭이> 내 마음 안에 하나님의 말씀0 0 0 0 0 나와서 하나님의 말씀 거부하고 밀어내고 있다. п о я в л я е т с 자 이제 우리가 신앙의 문제에서 항상 그런 문제가 문제가 되는 것입니다. п р о духовной жизни именно вот эти вещи являются проблемой. 항상 그런 문제 우리 마음에서 문제를 키고 있는 것입니다. с 그때 우리가 하나 말씀을 받아들이냐, 생각을 따라가냐, 그걸로 모든 게 결정이 니다 Тогда все решается тем, что я выбираю Слово Бога или же иду за своими мыслями. Если в тот момент мы принимаем Слово Бога, Бог входит в мою душу тогда с того момента мы становимся удивительными людьми, которые имеют силу. Но хотя это является противоположным слову Бога, сатана, сатана Голос сатана делает, чтобы я, моя душа отказывалась от слова Бога. И такой человек принадлежит сатане. И когда мы читаем Библию, И когда Иисус пришел на землю, Иисус сказал, и когда люди слышали, они думали, такое не может быть. Как такое может произойти? Иисус сказал человеку, который болел 38 лет, «Встань, возьми постель твою и уходи». О, как это я могу пойти? Это, это чушь. Мои ноги сохли. Как это может быть возможно? 야이로의 딸이 죽었어요. 너가이라 그 가족들이 저 사람들 야이로아 이제 당 딸이 죽었습니다. А р о д 이도 소용이 없습니다. 바이다모야 смысл тревожит учителя. 야이로 딸이 죽었다고 말했어 сказали что дочь 이 умерла. 예, 예수님 예. 예. 예, 예수님은 뭐라고 말씀하셨어? что сказал? 두려워 말고 믿기만 하라. 이그 야이로가 주의 말씀을 받아들이냐 아니면 자기 하인들의 말을 받아 이 자, 이제 우리 마음엔 수많은 전쟁이 일어나고 있는데. Наше п р о и с х о д и очень много войны. 수천 년 전부터 인간들의 마음을 지배한 사탄의 마음이 있고. That 어이 마음이. 있는 겁니다 그래서 우리는 그냥 우리 마음을 여기다 두고 이 마음 안에다가 하나님의 말씀을, 하나의 마음을 받아들일 수가 없습니다. Наш, 그래서 그러니까 복음을 받을 때 회개하고 복음을 믿어라. 회개하 내가 지금까지 가지고 있었던 이 모든 마음 생각을 버리고 Мы должны оставить все наши мысли, все наши души, которая была до сих пор. И нужно поверить в Слово Бога. 때, 들으면서, и только тогда когда Слово Бога на, начнет заходить в мою душу. Это Евангелие будет действовать. И прогонит все мои грехи, которые были в моей душе. Я смогу освободиться от греха. Моя душа сможет приобрести свободу 마리도하아님 마음이 내 마음을 в о 할때 д н а от г 이 е 마음 Когда д у ш 도 б о г 하 б у д п р а в л я т ь моей душой. Это человек, к о 라 하나님의 말씀을 받아들이는 것. 니 하나님은 어떤 사람 속에 역사했냐면 자기 생각을 버리고 하나님의 말씀을 받아들인 그 사람 마음 안에 하나님은 항상 살아서 역사하셨어. г о 하나님의 말씀을 믿으려고 할때 믿 l o v 하나님의 y Slova, Miss s 내 생각을 따라 t i s 이렇게 사느냐 그내 o u l d say that the Muslim is very great here. The n e Именно этим определяется и решается все вопросы духовной жизни. Блаженно чистым сердцем, ибо они Бога узрят. Кто будет чистым сердцем? Те, которые приняли Слово Бога. Независимо, подходит соответствует с моей душе или нет. Когда мы принимаем Слово Бога в нашу душу, когда Слово Бога начинает действовать в моей душе, 그때 내 마음이 하나의 마음같이 청결한 마음이 Тогда моя душа станет такой же чистой, как душа Бога. И такой человек сможет узреть Бога. Он будет делиться со своей душой с Бога. Радость Бога станет его радостью. И моя радость станет радостью Бога. Читая Библию, он увидит, что это Слово подходит с его душой. Увидит, что душа Бога, которая из Библии, будет течь вместе с его. душой. 이런 사람은 하나님을 볼 것이오 <목소리도>

И 말. такой человек будет с душой Бога, и он будет сопутствовать вместе с Богом. Поэтому, 여러분, Поэтому нам Библия говорит, 고치고, да, нам не надо душу менять или делать чистую, чтобы попасть в Царство Наша душа никак не соответствует с душой Бога. 받아들이고, Поэтому для того, чтобы принять Слово Бога, чтобы принять душу Бога, я должен перестать верить в свою душу, я должен выбросить душу, 부인하고 가이이 하나님의? И нужно принять Слово Бога. Если мы принимаем Слово Бога, мы сами единой душой с Богом. И с того момента душа Бога будет вести нашу душу. И мы сможем совершать радость для Бога. И чтобы мы не делили Бог будет нас милость. Такую милость мы получим. 감사합니다. Спасибо. До новых встреч. Alors, До свидания.